Ну, во-первых, сегодня погода была очень жаркая, поэтому два тайма получились разные. Если в первом тайме было тяжело играть, оно было видно, обе команды не могли включить максимальную скорость, но во втором тайме нам мы сумели все-таки прибавить движение и довести вновь к победе. Сегодня в команде появился новый игрок. Планируется ли в ближайшее время еще какие-то приобретения Ну, мы еще точечно посмотрим. Несколько футболистов нужно в команду чтобы у нас было хотя бы 23 футболиста у нас пока их нет у нас уходят с команды Азюм и шуляк Шуля. и шуляк вот мы дали им возможность проявить себя но видим что они чуть-чуть по стилю игры нам не подходят поэтому мы решили от них отказаться и сейчас посмотрим несколько футболистов. А какие позиции, по-вашему, требуют усиления? Ну, если э -э мы смогли покупать футболистов, я бы вам сказал, какие позиции нам надо. А так мы исходим из того, что футболист, если сильнее приходит, который приходит к нам на просмотр, сильнее, чем наш, тогда мы его приглашаем. Если он такой же, как наш, то остается наш. Мы. Когда мы увидим Ушакова все 90 минут и как вам всего было? — Ну, давайте, чтобы вы понимали мой стиль работы и не задавали мне конкретный вопрос по индивидуальным футболистам. У нас Команда состоит из 20 пока футболистов. Они все основные. Я всех 20 на поле выпустить не могу. Поэтому выбираю тех, кто на данный момент в лучшем состоянии, в лучшей форме. Поэтому, чтобы вы понимали, Л Лоба, что касается Лоба, он вышел очень сильно сегодня, усилил игру. И он, кстати, сыграл на Кубок очень сильно, поэтому это перспективный футболист, и э, уже, я думаю, скоро он станет основным игроком, потому что претензий к нему пока не